Добрый день, друзья! Меня зовут Сергей, и вы на канале Диорама из пенопласта. И сегодня я буду делать очередную диораму под названием «Новые амазонки, и это моя добыча». Усаживайтесь поудобнее, а я начинаю. Приехала ко мне вот такая коробочка от производителя Masterbox с вышеупомянутыми девчулями. Ну что ж, мне нужно их склеить и покрасить. Сказано, сделано. Вот такие боевые девушки у меня получились. Саму покраску миниатюр я показывать не буду. У меня это занимает достаточно много времени. Есть масса каналов на просторах интернета, где ребята этим занимаются более профессионально. Я же покажу вам конечный результат. Девушки к бою готовы. Переходим к подставке. И как обычно, основной кусок пенополистирола пойдет на основание подставки, а вот остальные куски мне пригодятся для изготовления античных руин. Античную колоннаду от руин я уже делал в ролике «Казаки против». Кому интересно, можете посмотреть, пройдя по ссылке в описании к этому ролику. Разница между двумя этими колоннадами лишь в том, что в первой колонны у меня состоят из единого куска пенополистирола, а в этой они будут состоять из 3 отдельных частей. Ну, прекращай кататься. Такой кадр испортила. Бочонки для колонн я буду нанизывать на шпажку и уже на готовой колонне с помощью выжигателя сделаю углубление. Теперь бочонки между собой склею клеем титан. Теперь осталось все недостающие части руин склеить воедино. Я уже за кадром вырезал с помощью резака для пенопласта карнизы, фризы, капители и базы. Как сделать такой неказистый, но работоспособный прибор, будет ссылка в описании к этому ролику. Вы можете сделать себе такой же, но, естественно, намного лучше. Пора примерить. Ну вот выглядеть будет примерно как-то вот так. Что-то как-то пустовато. Сделаю еще одну полуразвалившуюся стену со ступенями и обломками колонн. Вырежу из пенополистирола куски плит, которые будут устилать пол в храме. И, конечно же, все это нужно приклеить на подставку с помощью клея титан. А вот на этом месте будет стоять постамент, на котором и будет находиться богатство. Теперь все, и колоннаду, и подставку я покрою белым акриловым герметиком. Так как герметик на водной основе, если добавить немного воды, то он ляжет на основание как краска. Мало того, что пенополистирол приобретает прочность, он еще становится прорезиненным. На него очень хорошо ложится краска.
Теперь на подставку нужно добавить траву, кусты, деревья. Ну, не знаю. С деревом я не уверен, но так как дерево у меня сделано из тысячелистника, как бы это странно ни звучало, я могу его легко разорвать и пустить на кусты, но пока приклею его на место, чтобы посмотреть саму экспозицию, как это будет все выглядеть со стороны. И вот как-то так. Да, я был прав. Дерево большевато. В дальнейшем превращу его в кусты, а девочкам пора занять первые места на диораме. Мне соседи несут всякие интересные вещи для моих диорам. Вот и в этот раз девочки будут сражаться за большой ограненный бриллиант. И, конечно же, я превратил дерево в кусты, добавил снизу и сверху еще светло-зеленой и зеленой губки, добавил разных растений, кустов и кустиков, светлых и зеленых кочек из флока, и у самых колонн сухое деревце. Это ветка, покрашенная в желтый цвет. Также я посчитал, что одного бриллианта для девочек будет маловато, и сделал им небольшой приз. То есть в тумбе, которая у меня оставалась еще от боевых слонов, я в нее добавил немного бижутерии и маленьких золотых монеток. Ну вот теперь диорама готова. Давайте смотреть. Вот и все. А мы с вами не прощаемся. До встречи на следующей диораме. Удачи вам, а главное здоровья. Берегите себя.